Я приехала выполнять свои обязанности как председатель Объединенного профсоюзной организации. Мне, значит, сотрудник службы режима начал в издевательской форме предъявлять ко мне претензии, что ему запрещено меня пускать на территорию предприятия, как я не являюсь сотрудником Альфа-Транса. Да, на сегодняшний день я не являюсь сотрудником, то есть в понедельник, как и положено, после банкротства предприятия, ликвидации предприятия, я уволена в связи с ликвидацией предприятия как кондуктор. Но на сегодняшний день я буду выполнять профсоюзные обязанности перед трудовым коллективом. Вот. После того, как мне пришлось обратиться в полицию, мне предложили временный пропуск. Я не возражаю против временных пропусков, но зачем доводить до того, чтобы я обращалась в полицию? Конечно, все это неприятно. Люди хотят руководства войны, мы им не предоставим такой возможности. Более того, я, наверное, обо всем происходящем, что произошло сегодня, я буду также писать в прокуратуру. 12-го мы отправили требования трудового коллектива непосредственно по управлению по имуществу Республики Коми с требованием, чтобы немедленно было предприятие очищено от криминальных структур, которые до сих пор здесь находятся. Думаем, что к 3 сентябрю нам будет ответ. Не знаю, какой будет ответ, потому что мы получаем с этого управления глупые отписки, вообще, которые к нам отношения даже, можно сказать, и не имеют. Что это странное управление, которое каждый год меняется, там, значит, руководитель. То есть это получается непосредственно в той же упряжке, что и наше руководство. А с этим надо что-то делать. Это наводит на мысль, что ни один руководитель не может больше года там задержаться. То один попадет под следственные мероприятия, то другой, то третий, то четвертый, то пятый. Это что за управление такое? Опять же начинают шантажировать, чтобы они вышли из профсоюза, иначе кто-то будет меньше зарабатывать, а кто-то вообще без останется. Ну вот такое управление. Это все идет от господина Ситникова непосредственно. То, что создано 7 предприятий, но руководит всеми этими 7 предприятиями непосредственно господин Ситников. Здесь люди отработали по 30, по 40 лет, по 35, по 25. Им даже ради приличия не было предложено какое-то рабочее место перейти. Человек мог бы подумать, перейти ему или не перейти, да, в последний момент. Даже этого. Люди все это оценили и поняли, с какими людьми они работают, то есть какое руководство. Это сейчас главное, нам надо все это, как говорится, контролировать, чтобы люди спокойно получили свои документы. Потом в течение 2 недель мы станем на биржу труда, но, естественно, которым отказали в работе, это будет суд, безусловно. Потому что наши места просто кому-то отдали. Я думаю, что сейчас работников будет не хватать. То, что они говорят, что они будут город обслуживать хорошо, вранье, он уже ужасно обслуживается. Я не знаю, знает ли, как говорится, администрация города и вообще наша площадь о том, что пропускаются выхода, что люди на остановку уже по 15-20 минут автобусы. А это, представьте, это еще только август, а сейчас 1 сентября выйдут студенты-школьники, они просто не будут все, как говорится, вместимы в эти автобусы, если они увеличат интервал. А я думаю, что как, кроме увеличения интервала и предложить больше будет нечего. Посмотрим, что будет дальше. Видимо, сейчас так и власть с нами на контакт не выходит, она устранилась полностью от всего, но беспредел на предприятии продолжается с новой силой. Видимо, мы можем сделать смелые выводы, что это с подачи площади. Но не может же себе какое-то руководство позволить такой беспредел на предприятии. Значит, он кем-то контролируется.